удался. Дубль 2, дубль 1 не удался. Давай, пошел. Новый пылесос от Quaker рекламируем именно сегодня, конкретно. Супер цена $1000. Смотрим видеоинструкцию. Мальчик с пылесосом. Видеоинструкция, ролик мальчик. Ой, блядь. Мальчик с пылесосом, да. Смотрите, как он тщательно пылесосит. Это новый пылесос от Quaker. Кнопочку нажимаем, мальчик, нажимаем кнопочку, демонстрируем. Нажимаем кнопку. И пыль всасывается сама, да. Мальчик на ролике все показывает досконально, как делаем. Да. Красный пылесос от Quaker. Мы вообще, если... Ну так ты давай рекламируем. Клининговая компания Олег и Шура. Почистим быстро. Если у вас грязно, звоните. Будете блестеть. За справками обращаться по телефону 099 606 78 49. Мальчик устал, конец ролика. Выключаем пылесос. Все, хорош. Game over.